drone limits. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Nuance Reborn. En dessous de cette vidéo, surtout abonnez, cliquez là-dessus, activez la cloche pour ne pas manquer la prochaine vidéo. La vidéo que vous allez suivre est un témoignage très puissant. Alors je vais vous demander de prier avant de commencer le visionnage, parce que ce qui va s'en suivre est vraiment excellent. Ça va vous ouvrir les yeux sur tout ce qui se passe dans votre vie que vous ne savez pas. À la fin, priez le Seigneur Jésus-Christ et je vous dis en même temps que la vidéo n'est pas terminée, il y aura la suite, vous en saurez plus tard. Bon visionnage à tous, n'oubliez surtout pas, abonnez-vous à cette vidéo, activez la cloche pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Je vous dis à bientôt sur Nuance Reborn. C'est parti, bon visionnage à tous. В предыдущей передаче вы смотрели. Откровение 8 глава 10-11 стихи. Третий ангел вострубил, и упала с неба большая звезда, горящая подобно светильнику, и пала на третью часть рек и на источники вод. Имя сей звезде — полынь. И третья часть вод сделалась полынью, и многие из людей умерли от вод, потому что они стали горьки. Et tomba du ciel une grande étoile ardente. Эта катастрофа будет похожа на Чернобыль в 86 году. Est-ce un hasard que le mot Tchernobyl puisse se traduire par absinthe à la lumière des Saintes Écritures? Разве это случайность, что слово Чернобыль переводится как полынь в свете стиха из Откровения 9 глава? Il n'y a pas de hasard. Нет ничего случайного. C'est ce qui va arriver à la fin des temps. И это то, что произойдет в конце времен. La quatrième trompette. Четвертая труба. Les luminaires obscurcis. Затмение небесных светил. Les luminaires vont s'obscurcir. Затмение небесных светил. La Bible, les prophètes ont annoncé ces choses-là. И пророк заранее говорит нам это. Nous allons lire Apocalypse 8, 12 à 13. Откровение, 8 глава, 12-13 стихи. Четвертый ангел вострубил, и поражена была третья часть солнца, и третья часть луны, и третья часть звезд, так что затмились третья часть их. И третья часть дня не светла была, так, как и ночи. И видел я и слышал одного ангела, летящего посреди неба и говорящего громким голосом: «Горе, горе, горе живущим на земле от остальных трубных голосов трех ангелов, которые будут трубить». Voici ce qui va se passer. Вот что произойдет. Les luminaires vont perdre leur éclat. Небесные светила больше не будут светить. Jésus l'avait déjà annoncé. И Иисус Христос сказал об этом нам. La lune perdra son éclat. Луна потеряет свой свет. Le soleil perdra son éclat. Солнце потеряет свой свет. Les étoiles perdront leur éclat. Звезды потеряют свой свет. Le Seigneur avait annoncé cela et nous sommes en train de voir les préparatifs de tous ces événements malheureux sur les nations. Об этом уже Иисус нам сказал, и мы с вами будем наблюдать, как это все происходит уже сейчас даже. Avec la quatrième trompette, le jugement divin s'attaque au principe de l'autorité. С четвертой трубой божественный суд обрушивается на принцип власти. Ici, il y a un renversement des priorités. Здесь происходит переворот приоритетов. Ce qui devait dominer ne domine plus. То, что должно было господствовать, больше не господствует. Il y a donc éclipse. Есть затмение. Genèse 1, 16. Бытие, 1 глава, 16 стих. Les bases de la société seront ébranlées. Основания общества поколеблются. Les principes qui ont éclairé les hommes s'étendront et les hommes aveuglés seront livrés à l'anarchie. Принципы, которые просвещали людей, исчезнут, и слепые люди будут преданы анархии.
Les hommes vont s'endurcir de plus en plus. Люди будут ожесточаться. L'antéchrist favorisera l'invasion des esprits séducteurs, d'où le châtiment sera plus terrible encore que les précédents châtiments. Антихрист выпустит духов, которые будут искушать, из-за этого наказание будет ужаснее, чем предыдущее. Dieu révèle à travers Jean que l'aigle annonce la vengeance de Dieu sous la forme des trois malheurs décrits dans les chapitres suivants, Apocalypse 8:13. Через пророка Иоанна Господь говорит, что орел провозгласит мщение Господне в форме трех бедствий, которые описаны в следующих главах. Nous allons voir la cinquième trompette. Итак, пятая труба. L'abîme sera ouvert. Открытая пропасть. Vous savez que au temps de Noé, вам известно, что во времена Ноя Dieu a enfermé les démons du temps de Noé dans l'abîme. Господь во времена Ноя, Господь послал демонов и бесов в бездну. Et quand nous chassons les démons aujourd'hui, nous disons allez dans l'abîme. И когда мы изгоняем бесов, мы говорим: иди в бездну, иди в пропасть. Et les anges exécutent la parole du Seigneur et ils les mettent dans l'abîme. И ангелы исполняют Слово Божье и помещают их в пропасть. Les derniers temps, в последнее время l'abîme sera ouvert. Эта пропасть, эта бездна будет открыта. C'est terrible. И это ужасно. Et nous allons voir quel genre de démons qui vont sortir de l'abîme pour attaquer les hommes. И мы даже увидим, какие именно демоны выйдут из пропасти, чтобы атаковать людей. Le plus terrible de l'histoire de l'humanité. Это будет время самое ужасное из всей истории человечества. Nous allons lire. Пятый ангел вострубил, и я увидел звезду, падшую с неба на землю. И дан был ей ключ от кладезя бездны. Она творила кладезь бездны, и вышел дым из кладезя, как дым из большой печи. И помрачилось солнце и воздух от дыма из кладезя. И из дыма вышла саранча на землю, и дана была ей власть, какую имеют земные скорпионы. И сказано было ей, чтобы не делала вреда траве земной, и никакой зелени, и никакому дереву, а только одним людям, которые не имеют печати Божией на челах своих. И дано ей не убивать их, а только мучить 5 месяцев, и мучение от нее подобно мучению от скорпиона, когда ужалит человека. В те дни люди будут искать смерти, и не найдут ее, пожелают умереть, но смерть убежит от них». По виду своему саранча была подобна коням, приготовленным на войну, и на головах у ней как бы венцы, похожие на золотые, лица же ее, как лица человеческие, и волосы у ней, как волосы у женщин, а зубы у ней были, как у львов, на ней были брони, как бы брони железные, и шум от крылья ее, как стук от колесниц, когда множество коней бежит на войну». У ней были хвосты, как у скорпионов, и в хвостах ее были жало, власть же ее была вредить людям 5 месяцев. Царем над собою она имела ангела бездны, имя ему по-еврейски Авадон, а по-гречески Аполлион. Одно горе прошло, вот идут за ним еще 2 горя. Откровение Иоанна, 9 глава, 1-12 стихи. Vous voyez, l'abîme, c'est l'océan. Что такое бездна? Это океан. L'océan fait 81%. И океаны занимают 40% всего земного шара. Et notre terre fait 19%. Точнее, 81%, извините. Dans, а наша земля 9%. Dans l'océan, il y a des endroits où il y a pas d'eau. Но даже в океанах есть места, где нету воды. Et il y a des démons dans l'océan. Там демоны. Il y a des êtres dans l'océan. Есть живые существа в океанах. Les sirènes peuvent sortir. И оттуда они будут выходить. Donc, au dernier temps, pour juger les nations, Dieu fera sortir des démons terribles de l'abîme. Чтобы судить нации, в последнее время Господь разрешит демонам выйти из бездны, чтобы произвести свои суды. Dieu a dit, ils seront comme des sauterelles. Это, они будут как саранча, то есть это, их Mais будет настолько много, они будут такие мелкие, надоедливые, что они будут как саранча, демоны.
C'est pas de la fiction, c'est les choses réelles qui vont arriver. Это не что-то мистическое, это что-то нереальное, это то, что действительно произойдет. Ces sauterelles ressemblent à des chevaux préparés pour le combat. И эта саранча, она как похожа на коней, которые приготовлены для битвы. La Bible dit qu'il y avait sur leur tête comme une couronne semblable à de l'or. И Библия говорит, что на головах у ней как бы венцы, похожие на золотые. Leur visage était comme un visage de d'homme. И лица же ее как лица человеческие. Elles avaient des cheveux comme des chevelures de femmes. И волосы у ней как волосы у женщин. Et leurs dents étaient comme des dents de lion. А зубы у ней были как у львов. Elles avaient des cuirasses comme des cuirasses de fer. На ней были брони, как бы брони железные. Et le bruit de leurs ailes était comme un bruit de char à plusieurs chevaux qui courent au combat. А шум от крыльев ее, как стук от колесниц, когда множество коней бежит на войну. Elles avaient des queues armées de dards. У ней были хвосты, как у скорпионов. Comme les scorpions. И в хвостах были жало. C'est dans leur queue qu'était leur pouvoir de faire le mal aux hommes. Ей дана была власть, это вредить людям. Pendant 5 mois sur la terre. 5 месяцев на земле. Imaginez sur toute la terre. Представьте себе, 5 месяцев на земле это будет происходить. En Égypte, Dieu a ordonné les sauterelles de dévorer les plantes. В Египте Господь послал саранчу, чтобы она поглотила все насаждения египетские. Mais cette fois-ci, Dieu dit de ne pas toucher les plantes, d'attaquer les hommes. А в этот раз Господь говорит, не трогайте никакую траву, никакую зелень, никакие насаждения. Ça va être très, поражайте très, человека. Très grave pour l'humanité. Это очень серьезно, очень тяжело для человека. Pendant 5 mois. Человечество будет просто в ужасе на протяжении 5 месяцев. C'est pour préparer les esprits que la société sci-fi a fait maintenant les films fiction où ils ont illustré ces choses-là. Это чтобы подготовить людей фильма, кинопроизводства, научно-художественных фильмов, они снимают фильмы на эту тему. C'est des choses qui arrivent. И это то, что произойдет. Voici, il vient encore deux malheurs après cela. Apocalypse 9, 1 à 12. И вот еще произойдут два горя, как говорит нам Откровение, 9 глава, 1 и 12 стихи. Vous voyez les souffrances auxquelles l'humanité va être soumise? Скажите, пожалуйста, вы вообще понимаете, какие страдания будут у человечества dans в последнее les, время? Dans tous les pays du monde. Это не в одной где-то стране, это во всех странах мира. Ces démons vont attaquer les hommes. Демоны будут атаковать людей. Il n'y a pas une puissance, ils ont les puissances aujourd'hui, puissance nucléaire, tout ça, qui peuvent arrêter ça. C'est pas possible. И нет никакой силы, никакой военной силы, никакой ядерной силы, которая может остановить это все. En tout cas, c'est ce que la Bible nous enseigne, c'est ce que le Seigneur nous révèle pour la fin des temps. Это то, что нам говорит Библия. Это то, что Господь открывает нам, что произойдет в конце времен. Et beaucoup aujourd'hui disent, non, ne lisez pas Apocalypse, ça fait peur. И многие говорят, не читайте книгу Откровений, вам будет страшно. Il y a des églises même qui interdisent de faire lire Apocalypse, parce que ça fait peur. Даже есть церкви, в которых запрещают читать Откровения, потому что это страшно. Mais pourquoi est-ce qu'on ne doit pas lire Apocalypse pour informer et avertir? Но разве нам не нужно читать наоборот книгу Откровения, чтобы мы были проинформированы, чтобы мы знали, что произойдет? Le Seigneur a utilisé Daniel et l'apôtre Jean pour informer l'Église. Господь использовал апостола Иоанна, использовал пророка Даниила, чтобы нас с вами проинформировать, чтобы донести, что же будет в будущем. C'est les choses qui vont arriver. И это то, что действительно произойдет. Mais ce qui est heureux pour nous, но что хорошо для нас? C'est que le Seigneur va enlever d'abord l'église. Это то, что сначала Господь вознесет церковь. C'est ceux qui vont rester, les hommes qui vont rester sur la terre.
А те люди, которые останутся на земле, sous la manifestation de Satan par l'Antéchrist, под господством сатаны через Антихриста, c'est ceux-là qui vont souffrir ces choses. Именно эти люди будут переживать эти все вещи. Nos enfants, les arrières, peut-être les deux générations. Возможно, это где-то через две наши, вот, если вот мы с вами сегодня живем, то это где-то через два поколения от нас, это наши пра-пра, как бы наши родственники будут vous переживать. Vous comprenez pourquoi le Seigneur demande à l'Église de former les gens pour que nos enfants soient formés et que leurs enfants aussi soient formés, que de génération en génération, nous soyons le peuple de Dieu. Вот почему Господь это заранее нам открыл. Потому что, чтобы мы с вами знали, чтобы мы учили этому наших детей, чтобы наши дети передавали это своим детям, и чтобы из поколения в поколение мы понимали эти вещи, чтобы мы были проинформированы. Il ne reste plus assez de temps pour tout ça. Остается совсем немного времени для всего этого. Il ne reste plus assez de temps. У нас немного времени. Ce qu'on attend, c'est l'enlèvement de l'Église. И мы с вами ожидаем восхищения церкви, dont on a parlé hier. О чем мы с вами вчера Après говорили. L'enlèvement de l'église, но после восхищения, c'est pendant, tout ça, ça va se passer pendant 7 ans et demi. Все, pendant 7 ans, pardon. И все это будет происходить после восхищения церкви в течение 7 лет. Sous la dictature universelle. Под диктаторством, мировым диктаторством. Dans le système de monocratie. В системе монократии. De la dictature universelle. Когда будет мировая диктатура. Ce serait terrible. Это будет ужасно. Tout est en train de se mettre en place pour ça. И все сейчас, все к этому идет. Cette révélation nous place maintenant devant une angoissante réalité du sous-monde. Это откровение ставит нас перед ужасающей действительностью потустороннего мира. Когда мы говорим потусторонний мир, c'est les démons. Это демоны. Le sous-monde, c'est les démons, ceux qui sont sous nous. Потусторонний мир, это значит демоны, то есть те, которые под нами. L'abîme, c'est le sous-monde. И бездна, это и есть этот потусторонний мир. Donc, c'est très important de comprendre ces choses. L'irruption d'une foule de démons pour séduire et tourmenter les hommes. Нашествие толпы демонов для того дано, чтобы прельщать и мучить людей. Tout se prépare de nos jours. И сейчас это все к этому идет. Идет подготовка к этому. Pour empêcher les gens d'être en relation avec Dieu. Et c'est Satan qui fait ça. Что сейчас делает сатана? Сатана делает все возможное, чтобы препятствовать человеку молиться, ça, примириться с Богом. Pour tout ça, Dieu dit, malheur à la terre, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère. Вот почему Господь говорит, горе земле, потому что дьявол уже сошел к вам. Sachant qu'il a peu de temps. Давайте будем бодрствовать, потому что мало времени. La société humaine future se livrera à l'omniprésence des transmissions informatiques. Человеческое общество будет везде контролируемо информационными программами. En faisant appel aux puissances occultes pour conjurer un persistant climat d'incertitude et d'insécurité. Обращаясь к оккультным силам, чтобы создавать постоянную атмосферу неуверенности и опасности. Selon la prophétie biblique, согласно пророчеству библейскому, à travers Daniel, через Даниила, Dieu avait dit, ce serait scellé jusqu'à la fin des temps. Через Даниила он сказал, нужно, чтобы это было запечатано до конца времен. Et à la fin des temps, и в конце времен, la connaissance sera ouverte. Знание будет открыто. Et nous sommes la fin des temps, et aujourd'hui tout est ouvert. И сегодня мы с вами в последнем времени и все открыто. Toute la manifestation du diable est connue. Мы уже с вами видим, как проявляется сатана. Nous avons l'informatique aujourd'hui. И сегодня у нас мы наблюдаем развитие информационных технологий. Vous allez sur dans l'informatique, vous allez avoir toutes les informations que vous voulez. Сегодня уже не проблем иметь доступ к какой-либо информации. Dans l'informatique, vous allez trouver Satan.
И основной ее частью этой информации руководит сатана. Vous avez trouvé la prostitution. То есть информацию поглотила проституция. Vous allez trouver l'idolâtrie. Идолопоклонство. La sorcellerie. Колдовство. Les choses qui étaient cachées avant, tout est maintenant ouvert. То есть все, что было скрыто, сейчас все, все открыто. C'est très dangereux et l'esprit des enfants se trouve exposé. Это очень опасно, и наш дух, наш разум, он находится в опасности, потому что он предрасположен, то есть он открыт для влияния всей этой негативной информации. Aujourd'hui, par l'internet, par l'informatique, on peut rentrer en contact avec les démons comme on veut. Сегодня, если мы контактируем со средствами массовой информации, если мы роемся где-то в интернете или смотрим телевидение, очень легко заразиться чем-то демоническим, сатаническим. Tout ce qui est scellé, Dieu a permis que soit ouvert. То есть то, что раньше было запечатано, Господь разрешил, чтобы это открылось. Même le gouvernement mondial, sa formation, ça est sur l'internet. Даже можно уже найти информацию о мировом правительстве в интернете. Regardez bien, si vous allez sur Google. Если вы зайдете в Google. Vous faites recherche les maîtres du monde. И найдете, вобьете хозяева мира, например. Ils vont vous montrer déjà leur organigramme. Comment ils vont faire pour dominer la terre? Comment ils sont en communion avec Satan pour dominer les hommes? Internet уже вам выдаст целую программу, целый план, как они будут взаимодействовать с сатаною, как они хотят строить весь мир, какая структура, как они будут доминировать. Toutes les organisations démoniaques de Satan qui sont en collaboration, en partenariat pour faire ça, on les trouve sur Internet. Все меры, все действия, все организации, которые не будут приобщать к этому делу, все это можно найти в интернете. Как они будут контролировать человека? Этот контроль мы называем абсолютный контроль, это тотальный контроль. И все это уже готово. Le temps vient, on n'a plus besoin de passeport. Придет время, нам уже не нужен будет паспорт. On fait une piqûre, on te fait une piqûre, la puce est dans ton corps. Тебе сделают укол, и чип уже будет в твоем теле. Pour le moment, c'est passeport biométrique, c'est une petite puce qui est sur le papier, mais bientôt c'est dans le corps. Сейчас есть биометрический паспорт, и там есть чип, но это все на бумаге. Но настанут времена, когда это будет в твоем теле. Bientôt, tu n'as plus besoin de chéquier pour aller à la banque. И вскоре тебе не нужно будет карточки, чтобы пойти в банк. J'étais aux États-Unis. Я знаю, что в Штатах. Et on a voulu, on est allé évangéliser les prisonniers. Пошли евангелизировать в тюрьму. Et à la porte, je pensais qu'on allait prendre nos pièces. И чтобы пройти КПП, вот, нужно было предоставить документы. Ils ont mis un produit sur notre main. C'est un produit qu'ils ont mis sur notre main, c'est comme de l'huile. Но они использовали определенную жидкость. И эта жидкость, после того, как они нанесли на определенную часть тела этих людей-служителей, которые хотели пройти в тюрьму, ils n'ont pas besoin de notre passeport, они просто прошли. Ils n'ont pas besoin. То есть эта жидкость, видимо, какое-то химическое существо, которое позволило уже прочитать о них информацию. C'est l'huile qu'on a mis sur ma main. Просто, им просто эту жидкость вот помазали этой жидкостью руку. И эти люди просто вошли в тюрьму. Там есть машина. Лазер. Ага, то есть есть такое устройство лазерное. On a présenté notre bain. И получается, после того, как они помазали себе руку, им помазали руку, ma photo, они проходят через эту, через эту аппарат. Ma date de naissance. И сразу же видно фотография, дата рождения, место рождения, группа sanguin, tout, c'est sorti. Групп крови, все. Все сразу на мониторе. Voilà ce qu'ils sont en train de préparer. Вот что происходит. Pour contrôler les humains. Чтобы контролировать человечество. C'est le contrôle total. Это абсолютный контроль. Et le gouvernement mondial tiendra ça. Chacun de nous sera contrôlé.
И мировое правительство занимается тем, чтобы распространить это по всему человечеству. То есть каждый человек будет контролируем. Ta liberté. То есть наша свобода будет ограничена. Tu es aux toilettes, on voit ce que tu fais. Ты идешь в туалет, видно, что ты делаешь. Il y a plus de vie privée, c'est fini. Больше не будет личной жизни. Où tu te trouves, on sait. Где бы ты ни находился, это будет известно. Même aujourd'hui, où nous sommes là, ils sont en train de nous voir. Даже мы вот с вами здесь находимся, да? Tous ceux qui bougent ici, ils voient ça. Или мы, например, двигаемся, мы пляшем здесь перед Богом, то в свое время это будет известно. Люди будут знать, где мы. Nous allons vers les temps difficiles. Мы действительно приближаемся к тяжелым временам. Et pour tout ça, ils sont orgueilleux et ils veulent pas Dieu. И из-за того, что они достигли такого развития, они надмеваются и не хотят признать Бога. Вот почему к концу времен Господь будет судить нации. Dieu va juger l'antéchrist. Господь будет судить антихриста. Donc ici nous allons voir que cette trompette il y aura l'étoile ardente qui va tomber du ciel. Итак, мы увидим, что пылающая звезда упадет с неба. Сатан reçoit la clé de l'abîme. Когда прозвучит шестая труба, Господь освободит четыре ангела. Au son de la trompette. On va lire. Шестой ангел вострубил, и я услышал один голос от четырех рогов золотого жертвенника, стоящего пред Богом, говоривший шестому ангелу, имевшему трубу, «Освободи четырех ангелов, связанных при великой реке Ефрате». И освобождены были четыре ангела, приготовленные на часть и день, и месяц, и год, для того, чтобы умертвить третью часть людей. Число конного войска было две тьмы, тем. И я слышал число его, так видел я в видении коней и на них всадников, которые имели на себе брони огненные, гиацинтовые и серные, головы у коней, как головы у львов, и изо рта их выходил огонь, дым и сера. От этих трех язв, от огня, дыма и серы, выходящих изо рта их, умерла третья часть людей, ибо сила коней заключалась во рту их и в хвостах их, а хвосты их были подобны змеям и имели головы, и ими они вредили. Прочие же люди, которые не умерли от этих язв, не раскаялись в делах рук своих. Так чтобы не поклоняться бесам и золотым, серебряным, медным, каменным и деревянным идолам, которые не могут ни видеть, ни слышать, ни ходить. И не раскаялись они в убийствах своих, ни в чародействах своих, ни в блудодеянии своем, ни в воровстве своем. Откровение, 9 глава, 12 по 21 стихи. Это Апокалипсис 9, 13-21. Alors, avec la sixième trompette, débutera un deuxième malheur qui sera achevé lorsque Jérusalem sera partiellement détruit par un tremblement de terre. Со звуком шестой трубы начнется второе бедствие, которое закончится тогда, когда Иерусалим будет частично уничтожен землетрясением. Ce malheur va s'ouvrir sur un conflit universel qui sera la pire bataille de l'histoire. Это бедствие повлечет всемирный конфликт, который будет наихудшей битвой за всю историю. Cette bataille sera engagée précisément à l'instigation des démons sortis de l'abîme lors de la cinquième trompette. Спровоцированной подстрекательством демонов, которые вышли из бездны во время звука пятой трубы. Le prophète Jérémie a vu l'horrible scène de cette invasion dans la région orientale du globe. Пророк Иеремия видел ужасную сцену этого вторжения в восточную часть земного шара. C'est là où sur les rives de l'Euphrate, dans le jardin d'Éden, Satan avait lancé la première offensive contre l'humanité qui chuta. Туда, где на берегах Ефрата, в Эдемском саду, Сатана впервые обманул человечество, которое пало. Vous savez quand Satan est descendu, chassé, descendu dans le jardin d'Éden, en Mésopotamie? Вы знаете, что когда Сатана был изгнан из Эдемского сада, L'Euphrate, il y a quatre fleuves qui sortent du jardin d'Eden, qui sont encore là. Есть четыре реки, которые утекли в Эдемском саду, и они все еще есть. La Bible nous révèle ici que ces quatre
anges, quatre anges sont liés, anges démoniaques sont liés sur l'Euphrate. И Библия говорит, что в последние дни четыре ангела освободятся, и они освободятся именно с Евфрата. Ce jour-là que l'ange de l'Éternel va les délier. И речь идет о том, что Господь их освободит. Mais c'est eux qui vont parcourir la terre pour amener les nations à la guerre. И именно они облетят как бы все человечество и спровоцируют войну. Люди начнут восставать друг против друга. La Bible nous révèle. Nous allons lire. Это то, что Библия нам открывает. Jérémie avait vu ça de loin et voici ce qu'il a écrit. Иеремия заранее видел, и вот что он писал. Иеремия, 46 глава, с 4 по 10 стихи. «Седлайте коней и садитесь, всадники, и становитесь в шлемах, точите копья, облекайтесь в брони. Почему же, вижу я, они обрели и обратились назад, оробели и обратились назад, и сильно их поражены, и бегут, не оглядываясь. Отовсюду ужас, говорит Господь, не убежит быстроногий и не спасется сильный. На севере у реки Евфрата они споткнутся и падут». Кто это поднимается, как река, и как потоки волнуются воды его? Египет поднимается, как река, и как потоки взволновались воды его, и говорит, поднимусь и покрою землю, погублю город и жителей его. Садитесь на коней и мчитесь, колесницы, и выступайте сильные ефиопляне и ливияне, вооруженные щитом, и лидяне, держащие луки и натягивающие меч, ибо день сей у Господа Бога Саваофа есть день мщения, чтобы отмстить врагам его, и меч будет пожирать, и насытится, и упьется кровью их, ибо это Господу Богу Саваофу будет жертвоприношением в земле северной при реке Евфрате. L'Euphrate, là-bas, cette zone... C'est la zone tampon entre l'Occident et l'Orient. Это буферная зона между Западом и Востоком, там где Евфрат. La zone tampon. Буферная зона. C'est là qu'il y aura des milliers et des milliers et des milliers de militaires. Именно там соберутся миллионы, миллионы, тысячи солдат. Et vous voyez aujourd'hui la prophétie de Dieu dit que l'Euphrate va sécher. И пророчество говорит, что Евфрат иссохнет. Et les grands fleuves vont sécher. И великие реки иссохнут. Et tous ces fleuves aujourd'hui sont en train de sécher. И все великие источники вод иссохнут. Pour laisser passer facilement les armées. Зачем? Чтобы армии могли tout спокойно ça, проходить. Tout ça en direction d'Israël. И все это под руководством Израиля. Ce serait le centre principal de la guerre, la dernière guerre. Потому что именно Израиль будет как главным центром войны. Il faut lire Apocalypse 9, verset 16. В Откровениях 9 глава 16 стих написано: «Число конного войска было две тьмы тем, и я слышал число его». Il y a 200 millions de cavaliers. Это 200 миллионов солдат. Voyez, c'est On est en train de faire la globalisation. La globalisation. Сейчас проходит подготовки к глобализации, то есть чтобы все объединить. Pour former une armée universelle composée de toutes les armées du monde. То есть планируется создание универсальной армии из всех армий мира. Sous l'antéchrist. Под антихристом. Et les alliances sont en train d'être faites. И создаются блоки, блоки объединения. Aujourd'hui, vous avez la Russie, la Chine. Et certains États, Brésil et autres, qui forment BRIC. И вы знаете, что сейчас Россия, Китай, Бразилия, другие страны, они это страны блока БРИКС. Et vous avez l'Occident qui forme l'Union européenne. И страны Запада объединились между собой в Европейский vous Союз. Avez L'Amérique qui forme l'ALENA. И ООН в Америке. L'Amérique du Nord avec le Canada. Также Америка, Северная Америка объединилась с Канадой. Mais vous voyez, vous ici en Ukraine, vous êtes un environnement aujourd'hui de convoitise entre la Russie et l'Occident. Но вы сейчас, как страна Украина, вы находитесь как бы на раздорожье, потому что вроде бы и Восток хочет вас, и Запад хочет вас. Dans les blocs pour préparer tout ce qui arrive, l'Occident veut prendre Ukraine.
L'Union soviétique veut prendre l'Ukraine. В своих планах, потому что и Восток уже готовится к событиям, о которых я говорю, и Запад тоже готовится, и они хотят к себе приобщить Украину. Les pays du tiers-monde sont convoités aujourd'hui. И сегодня страны третьего мира, они действительно как на раздорожье, они разорваны. Кому им присоединиться? Куда пойти? Comme vous le voyez, c'est tout moi, je n'ai pas terminé. Alors abonnez-vous à cette vidéo pour ne pas manquer tout simplement la prochaine vidéo. Ça va être chaud. Merci beaucoup. Go.